Григорьевич. Спасибо вам. Ну, разве я мог без внимания оставить? Хорошо. Спасибо. Привет от Владимира Владимировича. Ну, даже уже как-то передавать неловко, вы ежедневно общаетесь. Ну, почти ежедневно. В ближайшее время мы договорились, что мы встретимся и обсудим те проблемные вопросы, которые, возможно, нас касаются, потому что договоренность у нас одна. Если правительство что-то не решает, то это остается во внимании двух президентов. Мы этим путем идем. Ну, более конкретнее потом расскажу вам о ситуации. Мне очень приятно с вами встретиться. Откровенно говоря, я ждал этой встречи. Хотелось бы поделиться с вами мнениями, впечатлениями по всему спектру международной обстановки. Не потому, что мы глобальная страна, как Россия или Китай, и будем участвовать в решении каких-то проблем, но, тем не менее, хотелось бы знать, в каком направлении действовать и разворачивать нашу внешнюю политику, хотя я понимаю, вы эти проблемы обсуждали, и что и сегодня у вас есть возможность обсудить. Ну и вы, как человек опытный, мне посоветовать можете кое-что, поскольку все-таки... Нет, ну что у вас, исходя из того масштаба, который занимает Россия в международном положении, а вам куда деваться, поэтому я жду более такой конкретной и обширной информации, как у нас обычно бывает. Мы никогда не скрывали друг от друга ничего за долгие годы нашего сотрудничества. Хотелось бы обсудить ситуацию в наших интеграционных проектах, и начиная от ОДКБ, Евразес, СНГ, ШОС, как вы видите это развитие. На злобу там и семерка, или как ее тут, не знаю, называть, собралась, о чем... Семерка, вроде так. Да, они, правда, большая семерка называют. Большая, ну, может быть. Великая Британия, большая Да, семерка. ну, конечно, конечно. Все великие собрались, поэтому нам, хочешь не хочешь, надо обращать на это внимание. Ну и последнее изменение, динамика очень большая, и конфликты, которые сегодня существуют, как воспринимаются они. Поэтому есть о чем поговорить, и хорошо, что вы приехали к нам с рабочим визитом. В спокойной обстановке есть возможность поговорить 2 раза в год примерно, да? Рабочий визит коллеги, и совместные коллеги. Визит. Помимо многосторонних, мы же только что в Казани виделись, но как раз на ОДКБ. Да, но я говорю, кроме этого, такой официоз, ну и знаю, что министр звонит вам часто, он мне докладывает об этом разговоре. Очень хорошо, что у нас такие добрые отношения, поэтому, несмотря на разного рода там гвалт и определенные возгласы, крики, как у нас, так и у вас, особенно за рубежом, мы идем тем путем, который с вами определили. И внешнеполитические ведомства, я всегда своему старшему брату говорю об этом, они у нас в авангарде. Именно внешнеполитические ведомства, несмотря на обострение той или иной ситуации, когда вперед иногда выдвигаются наши оборонные ведомства, или как в Америке их называют, ведомства войны там и прочее. Да, Министерство войны у них. Да, но только в том плане, что мы всегда готовимся к войне, чтобы ее не было. Ну, а у них там Министерство войны для того, чтобы воевать каждый день. Ну, не дай бог, конечно. Поэтому спасибо вам за то, что вы заглянули ко мне, как обычно. Есть о чем поговорить. Спасибо, Александр Григорьевич. Всегда очень приятно бывает здесь, быть в вашем кабинете по вашему приглашению. И сегодня мы продолжим нашу работу. Начали вчера уже 1 на 1. Подробно поговорили по деликатным вещам. Сейчас доложим о том, какие у нас возникают мысли. И я, конечно, буду готов изложить наши оценки последних событий, в том числе в связи с подготовкой к этой семерке, в связи с инициативой Британии, Франции, Германии. Они там ультиматум из 5 пунктов, послы приходили, вручили нам, значит, свои пожелания. В общем, есть о чем поговорить, и что напрямую касается союзного государства. Уважаемые коллеги, мы только что завершили беседу
продолжительные у президента Республики Беларусь Александра Григорьевича Лукашенко. Он уделил много времени обсуждению текущей ситуации в союзном государстве. Планов много, они все устойчиво реализуются, позволяет достигать задач, поставленных президентами Путиным и Лукашенко, которые регулярно между собой сверяют часы и намечают конкретные направления дальнейшего развития. Говорили о тех мероприятиях, которые предстоят уже в этом месяце. Будет форум в Бресте, посвященный началу Великой Отечественной войны. На полях этого форума состоится заседание парламентского собрания России и Беларуси. В ближайшие дни очередная встреча наших премьер-министров. Короче говоря, интенсивность наших связей, она всем хорошо известна, и это идет на пользу не только определению на уровне руководства наших стран дальнейших путей развития союзного государства, но, конечно, идет на пользу простому, нормальному человеческому общению, а это самый важный, самый прочный фундамент наших братских отношений. Говорили о международных делах. Безусловно, ситуация вокруг украинского кризиса была в центре внимания, как это бывает регулярно в ходе встреч наших лидеров. Речь шла также о том, какую роль играют наши западные коллеги, и Соединенные Штаты, и европейцы в урегулировании тех вопросов, которые выходят далеко за рамки собственного украинского конфликта и касаются общих принципов безопасности и в Европе, и на глобальном уровне. У нас единая позиция. Европейцы в нынешней ситуации делают ошибочные выводы о том, что вот Россия сейчас проигрывает, а Украина побеждает, поэтому можно выдвигать ультиматумы в надежде на то, что Россия эти ультиматумы примет. На этот счет президент Путин уже высказывался в ходе своих последних выступлений на разных мероприятиях. Эти, конечно, расчеты совершенно с негодными целями, и они иллюзорны, что было подтверждено и в ходе визита 3 послов Британии, Франции и Германии в наше министерство, с ними разговаривал мой заместитель, ничего нового они не принесли. Но навязчиво пытаются предлагать свои услуги, явно не желая остаться в стороне от процесса. А мы привержены, и мы сегодня подтвердили это в беседе с Александром Григорьевичем Лукашенко, мы привержены договоренностям, достигнутым 15 августа прошлого года на Аляске. Президент Путин неоднократно говорил, что он принял предложение президента Трампа, и мы, конечно, рассчитываем на то, что позиция, которая согласована на базе американского предложения, будет воплощаться в жизнь. Юрий Ушаков, помощник президента Путина, объявил, что мы ожидаем в обозримом будущем очередной визит господина Уиткофа и господина Кушнера. Конечно, будем рассчитывать, что они сообщат о том, как американцы планируют выполнять договоренности, основанные целиком на их предложении. Добрый день, прошу. Давайте начнем наш разговор по сути. Я внимательно посмотрел материалы, которые представлены мне для рассмотрения на сегодняшнем совещании. Ну, вот для меня и удивительно ничего нет, Дмитрий Николаевич. Вы тут оценки мне предлагаете дать. Не знаю, из чего вы исходили вместе с Петкевич, чтобы я сказал о том, что
прошлый сезон, ну, для главной команды нашей страны, хоккейной команды Минского «Динамо», был провальным, хотя вы как экономист, и мне это всегда нравилось, опирались на факты. Но факт же в том, что в прошлом году Минское «Динамо» у нас выступило лучшим когда-либо. Или нет? Ну так почему провальный, если динамика нормальная? Ну я понимаю вас, как чиновников, вы не совсем вникли в ситуацию, почему я назначил это сегодняшнее совещание, и вы начали в разнобой давать какие-то оценки и чего-то предлагать. Поэтому, если объективно смотреть на вещи, команда выступила лучше, чем когда-нибудь. Почему я обратился к спорту, не только хоккею? Уже и президента начинает критиковать за то, что я больше внимания уделяю хоккею. Если футболисты будут играть так, как у нас хоккеисты играют, я с большим удовольствием буду уделять внимание и футболу. Но там пока не на что смотреть. И последний матч, который мы играли с Буркина-Фасо, ну да, Буркина-Фасо, неплохая команда, мы вроде бы 2-0 вели, да? А потом на финише мы, как обычно, о чем это говорит? О том, что мы не готовимся, мы физически не умеем играть, или тренерский состав, хотя не могу сказать, что они плохо начали там во главе с Гончаренко, не подготовили команду как следует, чтобы до последней минуты потерпеть и одержать победу и так далее. Ну, это про футбол. Вы видите, на каком уровне у нас футбол и так далее, хотя министр не может сказать, что я не уделял внимания футболу. И как только, ну, у нас же уделял внимание, это деньги давай. Ну, дали динамовцам Минска, министра и денег. И что? Лучше играть стали? В кубках отличились, еще где-то. Поэтому не надо обижаться на то, что я меньше внимания уделяю футболу. Ничего не меньше, хватает. Но так сложилось в жизни, что где-то я топчусь там на этой хоккейной площадке, еще почему-то, по каким-то причинам, все считать начали, что вот хоккей у нас номер один. Футбол и хоккей – это основные виды спорта везде, потому что они массовые. Это народные виды спорта. По своей личной там жизни я всегда признавал о том, что я играл в футбол, а не в хоккей, хотя там летом футбол, зимой хоккей со школьного возраста и так далее, и так далее. Но дело не в этом. Дело в том, что внимания уделялось достаточно, а почему Минское «Динамо» в хоккей? Ну, давайте откровенно говорить, это такой важный идеологический проект в нашей стране. Народная команда, как ее определил, и кому, как Наталья Владимировна, это не понимать, что это главный идеологический проект. Не болтовня наших чиновников, где попало, вот какие мы, нам то надо и это. И они считают, что народ это нормально воспринимает. Команда играла в чемпионате, какое там второе место заняла. Играла неплохо, весь народ ходил, съезжал со всех уголков страны, приезжали люди, чтобы посмотреть на команду. Ну что еще надо? Вот вам самая идеология на конкретном факте. Команда стала главным идеологическим проектом. Особенно в Минске, где все умные, продвинутые, и все во всем понимают. Так. Но если это важный проект, на который мы можем, я уже откровенно говорю, опираться, то его надо развивать. То, что прогресс у команды налицо, это факт. Никто это не оспаривает. То, что команда не достигла того, что должна была достичь, и то, что обещали, это факт. Артем Каркоцкий ехал за кубком, цитирую тебя. У меня память хорошая, когда люди что-то обещают. Так же было? Так, присаживайся. Басков-то уже держал кубок в руках, уже мне почти приносил его на каждой тренировке. Ну, я думал, ну сейчас хлопцы оторвутся и покажут настоящую игру. Ну, если не кубок, то в плей-офф покажут себя прилично. Потом
Ну, вы знаете мою погруженность в это, поскольку это главный идеологический проект был. И президент, он на контроле. Ну, и вы знаете, что я всеядный. Я каждое зернышко хватаю, которое выгодно для страны. Я уже в конце попросил, и вы мне железобетонно пообещали, что вы 0-4, или как вы там проиграли Акбарсу, что последнюю игру вы выиграете и привезете игру в Минск. И мы вас ждали в Минске. Но вы почему-то до сих пор в Минск едете. Поэтому детали, я тут Петкевич могу критиковать с Крутым, но они в эти детали не были погружены, хотя должны были. Я уже не говорю о Балабе и Кубракове. Эти генералы должны там быть, потому что это «Динамо». И это у нас самые-самые люди спортивные. Присаживайтесь. Но погруженности такой не было. Ладно. Еще раз напоминаю, это главный идеологический проект. И песни вы там пели, и людей поздравляли зачастую не впопад. Я уже говорил, когда вы там Стася торжественно проводили и фактически сорвали игру, что это 999-я или какая там игра была, ну можно было после 1000-й игры, после этого там поздравить и прочее. Ну хорошо, человеку приятно, а команду сбили с толку. И обиделись даже на кого мы там, на Акбарса, с Акбарсом было, обиделись на них, что они не вышли на площадку. Они правильно поступили. Это хорошо, что они протест не подали на нас, что мы танцульки устраивали в то время, когда играть надо было. Ну, ладно, спишем на то, что мы тут что-то где-то не доработали. Сбои бывают везде, но надо двигаться вперед. А как двигаться вперед, если у нас Федерация хоккея не занимается основной командой, да я вообще эту федерацию не вижу. Ну, может, Дмитрий Юрьевич затмил там всех, и не без этого. Может, там неправильно чего-то отрегулировали, но где наша тройка, Наталья Владимировна? У нас есть тройка. Вы, руководитель НОК и министр, втроем, это президент и коллективный президент в спорте. Кто мешал собираться и принимать решения, начиная от финансирования и заканчивая спортом вообще, игрой. Поэтому сегодняшний разговор, если в широком смысле рассматривать, это разговор о ситуации в спорте вообще. И если бы у нас был спорт по всем направлениям, да, хотя бы мы развивали, как в советские времена, у нас школы были неплохие, гандбол, футбол, хоккей, еще какие-то виды, легкая атлетика. Да, начинаем мы западать в зимних видах спорта, лыжников вообще не видно. Боюсь, что и завтра гребцы загребут под волну. И мое отношение, и дружба с дружбой, игра с Артемом Каркоцким в одной команде у тренера Баскова, это, ребята, одно. И Басков, как и с Артемом, знают это лучше, чем кто-либо. Это одно. А второе – результат в конкретной работе. Этого результата, если уже оценивать хоккейный клуб «Динамо», я не увидел. А могли. Все ах-ох, там про тренера начинают говорить. Команда хорошо играла, вот Дима Квартальнов, тренер, вроде чуть ли неоправданно с ним не заключили контракт. Я не знаю, какой там тренер, Дмитрий Квартальнов, плохого, ничего не могу о нем сказать, но тренер должен был подвести команду к плей-офф, так как положено. И команда в плей-офф не должна была провалиться. А в плей-офф она провалилась. И притом провалилась не только потому, что Акбарс был, это действительно продуманная, сильная команда. Но вспомните последнюю игру 3-2, или как мы там сыграли, когда на последних секундах забрасывали, ну, как есть называют, почти мусорные шайбы. Значит, с ней можно было играть, с этой командой. Но не сыграли. Последний матч, я говорю, в Минск не привезли. Не зацепились за свою игру, играли безвольно, говорю вам, как человек, немножко разбирающийся в хоккее.
Поэтому не надо стенать, потому что мы там не заключили какой-то контракт. Нужен очень продвинутый, толковый тренер, о чем сказано было и председателем наблюдательного совета, и Артем это знает прекрасно. Нужен крепкий, авторитетный тренер. И не просто, как Баско говорит, вот в раздевалке у нас. У нас Стась в раздевалке. Да не в раздевалке нужен человек. Или, скажем точнее, не только в раздевалке, он на площадке должен быть. Вот эти попытки взять, ну, хороший парень там, Шипачев, Стась и другие, ну, хорошие ребята, я не спорю. Ну, а где наши 23-25-летние? Женя, где люди наши? Почему люди не видят то, что у нас аж половину команды импортная? У вас что, лишние деньги платить американцам, там, россиянам и другим? У них своих денег хватает. Это же вы не учитываете, что в хоккее российском 5 человек ограничения на легионеров, а у нас этого нет. У нас аж 14, если точно, человек, россиян и иностранцев, 10 плюс 4. 14 человек. Да как мы будем развивать свой хоккей? Как будет сборная играть потом? Садись, я знаю, как ты думаешь. Думать буду я, а вы будете делать. Вот я вам сказал, что там должны быть свои, доморощенные. Спрашиваю у одного из наших тренеров, ну ты знаешь, говорю, советский спорт, знаешь. Тарасова, знаешь отношение к тренировкам, особенно в межсезонке? Знаю. Почему не делаете? Он откровенно говорит, а наши не выдержат этого. Так зачем нам такие спортсмены и хоккеисты? Сегодня половину межсезонки прошло, а у вас нет ни команды, ни тренера. Как вы будете готовиться к сезону? Кто в Турции, кто в Эмиратах, кто где, отдыхаете. А наш главный с БФСО министр, он вообще ни при чем. Федерация, я тоже сказал, ни при чем. Балаба тоже, на которого я рассчитывал. 3 генерала ни при чем. И меня удивляет, Наталья Владимировна или кто там предлагает, надо заменить председателя наблюдательного совета, Каркоцкого посадить и прочее, прочее. Зачем? Вы будете председателем наблюдательного совета, вы лучше их разбираетесь. Или я буду свадебным генералом там? Нет. Вы неправильно поняли мои подходы к спорту и в данном случае к главной команде, которая хоть как-то засветилась в этом безнадежье. Двигаться надо дальше. И подбирать людей надо под то, как мы будем двигаться. И систему надо выстраивать так, чтобы было это движение. Я комитет госконтроля туда направил не для того, чтобы они поставили в позу там всех и головы поотворачивали, а чтобы разобраться, что там происходит. Докладывают не очень приглядную картину. Там Каркоцкого и 3 человека достаточно для того, чтобы выполнять специфические функции. А все остальное надо привлечь, что есть в стране. Кубраков должен обеспечивать контроль. Вместо президента он там должен работать. Не я должен бегать везде, а он должен обеспечить. Балаба должен обеспечить какую-то помощь финансовую, там, бухгалтерскую и прочее, чтобы Каркоцкий не держал у себя людей. Ну а министр вообще ни при чем. Я имею в виду спорта. Он вообще ни при чем. Вот я еще посмотрю на объекты спортивные, где я тебе говорил, база – это твоя ответственность, чтобы было чисто, не поломано, как у нас бывает. Объект отдали, а потом стыдно зайти туда. Это и Стайки, Раубичи, это и здесь комплексы и так далее и тому подобное. Это основной вопрос, а второй результат. Ну а контролеров достаточно. Вопрос не в том, чтобы кого-то наказать, посадить, спросить, хотя недостатков хватает. А вопрос в том, как будем двигаться дальше. Как не потерять то, что есть. Сегодня послушаем, насколько вы готовы на примере конкретной команды, которая, ну кто оспорит, что она лучше всех в спорте, вообще в целом спорте? Никто не оспорит, это действительно лучшая команда. Я хочу, чтобы вы понимали мою цель.
Я хочу видеть и Кубракова, и Балабу, я хочу видеть министра спорта и, главное, руководителя нашей федерации. И всех остальных, кто у тебя, если ты не очень понимаешь в хоккее или еще что-то, ну ты же у нас не хоккеем занимался, но ты спортсмен, великий спортсмен. Ты знаешь, как с них спросить? Спрашивай. Надо результат. Нет результата, нет движения, нет работы, и ничего вы не докажете. Но комитет госконтроля, к сожалению, вместо Балабы и Кубракова вынужден был заняться и посмотреть, а сколько же там людей, а чем они занимаются, а как. А мы плачемся, что у нас не хватает на производстве людей, рабочих там, крестьян и так далее. Да где они будут хватать, если у вас 200 человек привлекалось в течение сезона, 182 или сколько по памяти, к работе в команде. И штатных сколько, 65 или 45? 56. 56? Вы что, с ума сошли? 56 человек. Зачем? Ну, финансы, пресс-секретарь, песню надо было разучить и прочее. Так вы используете то, что у нас в стране уже есть. Пойдите к Наталье Владимировне, она в хоккей играть не будет и не умеет, и не надо. Она может дать команду любому. Тот же Крутой или Вольфович, они любому дадут команду, и они и проревизируют, и помогут, и прочее. И не надо там кучу держать людей, которые делают то, что делают у нас в стране другие люди, которых можно привлечь, и они что-то сделают. Может, координатора какого-то надо. Ну, так и Артем мог быть. Он должен, снял трубку. Дмитрий Юрьевич, вы что у нас сенатор, большой человек, надо то. Не может организовать прямо к министру. Организовали, а мы создали дублирующие структуры. Это что за бардак в стране? Люди должны работать конкретно на местах. Как мне многие говорят, я сейчас уже вынужден заниматься конкретными штатными расписаниями, начиная от своей резиденции и другими. А вот это надо. Я говорю, ребята, не надо, 8 часов каждый должен отработать. Ну 7 часов. Пришел 7 часов, отработал. Иди домой. И надо будет 5 человек, а не 65. А у нас, вот там надо это делать. Да это Кубраков сделает в стране любому за 1 минуту. И отрежет, и зарежет, и погладит. Но вы его не привлекли. Вы начали какие-то параллельные структуры создавать. Там люди, которые не имеют никакого отношения к экономике, финансовой и прочее, которые уже старше меня по возрасту, они там у вас пристроены на работу, как-то понимать. Ну, наконец, Басков согласился, не буду называть фамилии, что некоторые вообще, как он мне вчера сказал, ни хрена там не делают. Год, почему вы это не видели, пока комитет не пришел? Присаживайтесь. Это вот так детали, чтобы вы понимали, что я погружен в эту проблему, и никому отскочить не получится. От главы администрации, вице-премьера до тренера там и хоккеиста. И через эту призму мы должны посмотреть на свой спорт. И если о хоккее сегодня речь, посмотреть, а что же у нас делается с хоккеем, чего не хватает. Почему команда, когда была одна площадка или 1,5 площадки хоккейных, и у шведов выигрывали, и на Олимпиаде играли, и еще где-то, пора начинать работать. И должен сказать нашему министру спорта, Сергей Михайлович, если вы хотите работать, человек вы хороший, я вас давно знаю, давайте результат. В противном случае я вас защищать не буду. Государству нужен результат. Для вас созданы все условия. Велотрека не было, катайтесь. Стадиона конькобежного не было, бегайте, тренируйтесь, компактная страна. Один за одним, день и ночь. Я не хочу перечислять все эти объекты. Нет того объекта в искусстве, культуре и спорте, к которому бы я не прикоснулся и который бы мы не довели до мирового уровня. Давайте результат. Где он, этот результат? Поэтому давайте разбираться по существу, без всяких тут угроз, посадок и прочее. Но чтобы был результат. И ваша задача, Наталья Владимировна, и тройки,
результат, организацию, извините за тавтологию, организацию, вот это организуйте, систему выстроите и пусть работают. А вы только смотрите, есть результат, нет результата. Министра позвали, я же ваш министр, ваша сфера. Позвали, посмотрели, о, Серега, да у тебя результата нет, что будем делать? Пойдем к Кубракову. Кубракову с Балабы тоже результата нет. Ну так спрос должен быть. Найдите каждому место. Люди способные, люди понимающие. Повыгонять мы их всегда успеем. Но они должны понимать, что после сегодняшнего разговора в спорте и особенно в хоккее, в клубе «Динамо» никаких отступлений не будет. Приоритет надо развивать белорусский хоккей. Да, там не 50 миллионов бюджет, как я его называю, но и все-таки деньги там немалые. Надо шевелиться. И ко мне ходить за деньгами не надо. Акцент, который сделал глава государства, в первую очередь, что это спорт, это большая идеология. Сегодня акцент был сделан на хоккей и футбол, потому что два массовых вида спорта, огромное количество занимающихся этими видами спорта. В инфраструктуру вложены государством огромные средства, поэтому государство вправе от вложенных средств ожидать результат в этих видах спорта. Перейдя на развитие спорта в целом, акцент был сделан на выступления, уже допущены наши многие виды спорта к участию в международных соревнованиях, таких как чемпионаты Европы, чемпионаты мира, и результативность этой работы. В этом году наши спортсмены, на мой взгляд, радуют, но есть игровые виды спорта, которые мы ожидаем в ближайшее время, в том числе и хоккей, надеемся, будет допущен к участию в международных стартах, и они должны быть в первую очередь готовы. Базовая команда для участия в сборной Республики Беларусь по хоккею – это хоккейный клуб «Минская Динамо». И сегодня, в преддверии нового сезона, начинается уже скоро подготовительный период, вопросы комплектования команды, вопросы подбора главного тренера, вопросы подготовительного периода, и все привыкли к хорошему выступлению команды. По итогам прошлого года была дана оценка выступлению команды. Это лучший сезон в истории хоккейного клуба «Динамо Минск». Второе место в западной конференции и общее 5-е место. Многие хоккеисты, Семенас тоже стал лучшим бомбардиром с 89 очками. Тройка, лучшая тройка нападения в континентальной хоккейной лиге. Вместе с тем, хоккеисты, учитывая то, что это развитие хоккея, у нас отдельные из них уже за океан переехали. Это Пинчук у нас в Нэшвилл Предаторс будет выступать с этого сезона. Мы сделали сегодня акцент в том числе на то, что большое количество, уже достаточно по сравнению с предыдущей пятилеткой, наших хоккеистов выступает в Национальной хоккейной лиге. 8 хоккеистов у нас выступают в Национальной хоккейной лиге. 4 хоккеистов АХЛ выступает. Более 30 хоккеистов в континентальной хоккейной лиге. За последние годы сделан значительный рывок в развитии хоккея и в росте хоккеистов. Акцент сделан на развитии белорусской школы хоккея, на подготовке тренеров белорусских, о том, что сегодня надо наших молодых хоккеистов больше видеть и больше их задействовать для участия в различного рода сборных командах, в клубах, чтобы наши хоккеисты выступали. И вот весь сегодня диалог и разговор по развитию именно хоккея шел в этом направлении, о том, что сегодня надо больше развивать наш отечественный спорт, отечественный хоккей. Компетенция тренеров – важный элемент. Разработана программа на пятилетку, разработаны методики, уровень неизменно наших спортсменов и хоккеистов растет, но надо учитывать то, что параллельно растет уровень в целом хоккея в мире. Поэтому мы должны идти в ногу со временем и должны успевать за другими командами, которые сегодня участвуют в различного рода соревнованиях. Сегодняшнее совещание, оно особенно актуально, хотя тема была заявлена хоккей, глава государства его масштабировал. В том числе потому, что сегодня наконец-то снимаются ограничения по допуску наших спортсменов, наших спортивных команд на мировую арену. И уже отговорок о том, что нас куда-то не пускают, соревновательного процесса нет, их нет. Поэтому команды все и вся
вертикаль спортивная должна быть готова, чтобы достойно, как всегда, представлять страну. Нужен результат, он нужен стране, он нужен нашим болельщикам. Что касается хоккея, то, конечно, на примере, наверное, нашей основной команды хоккейного клуба «Динамо» президент посмотрел, как вообще идут дела в наших спортивных клубах. Отдельно было отмечено, что, конечно, успешное выступление нашего хоккейного клуба. Наверное, первый раз мы достигли таких результатов, и это очень значимо благодаря, конечно, и тренерскому штабу, но особенно игрокам, которые, несмотря на расстроившего всех нас поражение, тем не менее команда выступила очень достойно, это надо признать. Но глава государства особенно подчеркнул, что дальше. Вот эти перспективы были сегодня в центре самого пристального внимания, с чем мы идем в следующий сезон и в хоккее в целом, в других видах спорта, и в частности с хоккейным клубом «Динамо». Одним из выступающих, кроме министра спорта, был председатель комитета государственного контроля, который доложил о результатах проверки хоккейного клуба «Динамо». Вы знаете, что, в общем, все хозяйственные субъекты, а это закрытое акционерное общество, они подлежат проверке, поэтому в результате проверки было выявлено ряд серьезных нарушений, учитывая, что хоккейный клуб пользуется средствами государственной поддержки и уделяется очень пристальное внимание. И было доложено о ряде серьезных недостатков, которые, в общем, конечно, не остаются без внимания главы государства. И в этой связи было поручено Комитету госконтроля и Министерству внутренних дел проверить в целом спортивные клубы в нашей стране для того, чтобы средства, направляемые на спорт, средства государственной поддержки, спорт, то есть целевые средства, шли на спорт, а не на какие-то иные нужды, не связанные с спортом, в том числе для удовлетворения каких-то хозяйственных потребностей. Президент Беларуси Александр Лукашенко 17 июня заслушал доклад председателя Минского областного исполнительного комитета Алексея Кушнаренко. Главе государства доложено о ситуации в сфере АПК, социально-экономическом развитии региона, а также о подготовке к проведению 13-го форума регионов Беларуси и России. Основной темой доклада стала ситуация в сельском хозяйстве, темпы заготовки кормов и обстановка на полях, работа по обеспечению сохранности скота, строительство современных МТК и профилакториев для телят, объемы производства продукции. Интерес Александра Лукашенко в этих вопросах к центральному региону не случайен. Область традиционно занимает ведущее место в стране по объемам сельхозпроизводства. Александра Лукашенко детально интересовало, как идет процесс заготовки кормов. Первый укос трав завершен, в более южных районах уже приступили ко второму. Как доложил губернатор, акцент в большей степени не на темпах, а на качестве закладки кормов. Особое внимание глава государства обратил на строительство профилакториев. В ближайшие месяцы в области планируется возвести 111 таких объектов. Работы ведутся с опережением сроков. Уверенно прибавляют и по другим направлениям. В частности, общий рост производства сельхозпродукции с начала года составил почти 7%. Что касается ситуации на полях, виды на урожай в Минской области на данный момент оптимистичные. Регион рассчитывает получить не меньше зерна, чем в прошлом году, но ставит перед собой и более амбициозную цель – выйти на уровень в 3 миллиона тонн. В части социально-экономического развития региона главе государства доложено, что одним из драйверов роста выступает как раз сфера АПК. Положительная динамика также в промышленности, экспорте товаров и услуг, растут грузооборот, оптовая и розничная торговля. Есть тенденция к снижению уровня складских запасов. Важное направление работы – привлечение инвестиций в региональные проекты и сферу туристических услуг. Все это направлено на создание новых рабочих мест и качественных точек роста в экономике. Уже на предстоящей неделе Минская область вместе со столицей будет принимать мероприятие 13-го форума регионов Беларуси и России. Подготовку к этому событию Александр Лукашенко держит на личном контроле. Алексей Кушнаренко заверил главу государства, что область к проведению форума готова и намерена всецело воспользоваться предоставленной возможностью для демонстрации своего потенциала в самых разных сферах. Алексей Иванович, сегодня вы докладывали президенту о темпах развития Минской области, региона, который
вносит существенный вклад в ВВП страны. И важную роль, конечно, здесь играет сельское хозяйство. Вот сейчас на полях идет активная заготовка трав, косьба. И недавно Минсельхозпрод озвучил вот ситуацию по стране, говорили, что темпы заготовки выше прошлогодних. А какова ситуация вот в Минской области? Какие у вас темпы? Сколько уже заготовлено? Ну и, конечно, хватит ли этого объема для того, чтобы сохранить поголовье? Президенту Республики Беларусь детально доложена ситуация в агропромышленном комплексе Минской области. Так, индекс производства валового объема сельскохозяйственной продукции с начала года составил 106,9%. Это абсолютно лучшая величина в стране. Мы приросли в содержании скота и птицы на 10% к уровню прошлого года. Мы увеличили надой на 2,1% и уже надоили 990 тысяч тонн молока и преодолели такую символическую отметку в 21 литр молока в среднем от одной коровы в центральном регионе. Все это сырье для наших молоко- и мясоперерабатывающих заводов. Загрузка их составляет уже более 90%. Мы понимаем, что для того, чтобы активно развиваться, необходимы современные технологии. В этой связи в Минской области разработана региональная пятилетняя программа «Минск-Агро». Она подразумевает, что нам необходимо уходить от привязанного содержания в старых фермах скота. Таких ферм на сегодняшний день 136. И для того, чтобы от них уйти, нам надо построить 55 новых современных молочно-товарных комплексов. 15 мы планируем построить в этом году, ну а далее поэтапно двигаться. Значит, особое внимание глава государства при докладе обратил на строительство профилакториев. Всего в Минской области планируется построить их 111. Они все находятся в работе, и мы буквально еженедельно контролируем ход их возведения, понимая, что за этим будущее в сохранности, прежде всего, молодых телят. Да? И глава государства поставил задачу до октября месяца их ввести, а мы перед собой ставим более амбициозные планы и решили уже в августе месяце, что эти значимые для центрального региона объекты должны быть введены в эксплуатацию. Также глава государства детально расспрашивал о том, как идет ход заготовки кормов, да, с особым акцентом на качество. Я доложил о том, что мы практически закончили первый укос трав с площади 290 тысяч гектар. Южные регионы уже приступили ко второму укосу. Нам всего по году необходимо заготовить 140 тысяч тонн сена, 4,5 миллиона тонн силоса, 3,5 миллиона тонн сенажа. Из этих 3,5 миллионов 1,5 мы уже заготовили. Это наибольшая на сегодняшний день в стране цифра. Если говорить про кормовые единицы, то их уже свыше 6 на одну условную голову, а в прошлом году на этот период было 4. Но опять же, вот абсолютно правильно поставлен акцент главой государства на качество. То есть темп, есть объемы, но если эти корма будут ненадлежащего качества, мы просто будем травить животное и в том числе повторять отрицательный опыт, который, к сожалению, был и в Минской области, и мы это признаем и делаем все для того, чтобы эту ситуацию исправить. Да? Посыл главы государства: как можно больше заготавливать кормов в полиэтиленовую пленку. Мы это тоже понимаем. Свыше 24 тысяч тонн мы заготовили именно в полиэтилен. И к тем 271 пресс-подборщику, которые есть в Минской области, мы создали 7 механизированных отрядов в центральном регионе на базе агросервисов. Это еще одно поручение президента. Возрождение так называемых сельхозтехник в нашей стране. И они имеют необходимое оборудование, весь шлейф этого оборудования, специалистов для того, чтобы качественно и быстро заготовить эти корма. А корма – это основа, соответственно, в животноводстве и высоких результатов в этом важном для нас направлении.
Значит, если говорить про агросервисы, выполнение поручений главы государства, то они на сегодняшний день есть практически во всех районах Минской области в том или ином функционале, за исключением Логойского района, Вилейского, Борисовского и Пуховичского. В области выработан соответствующий план на этот год, и мы планируем в этих районах возродить агросервисы, ну а существующие уже непосредственно оснастить необходимым функционалом для того, чтобы они могли выполнять весь спектр услуг для близлежащих хозяйств. Таким образом, я заверил главу государства, что в Минской области на сегодняшний день есть все необходимое для поступательного и эффективного движения вперед. Мы понимаем свою значимость. Вы абсолютно правильно подметили, что у нас очень большой удельный вес. В растениеводстве и животноводстве страны это более 25%. Поэтому у агропромышленного комплекса Минчины есть все необходимое для того, чтобы качественно и в установленные президентом сроки выполнять поставленные перед нами задачи. Алексей Иванович, в советское время была расхожая шутка, что Минская область наименее удобное занимает положение в стране, куда бы республиканское начальство не ехало, ее все равно заметит. И областное руководство всегда получало за это втык. Сегодня, тем более с учетом того, что глава государства имеет возможность еще и сверху видеть, как вы можете охарактеризовать ситуацию на полях? Вот туристы, обыватели, просто граждане восхищаются, особенно вот в период цветения рапса, да, очень красивыми видами. А с точки зрения профессионализма и как хозяин области, как можете охарактеризовать? Ну, недаром нас называют центральный регион. Да? У нас есть вот крылатые фразы, которые тут уже, знаете, красной линией нашей деятельности идут. Это фраза главы государства о том, что Минская область – это Беларусь в миниатюре. Или о том, что глава государства оценивает развитие страны на примере Минской области. Конечно, на нас это накладывает такую дополнительную и ответственность, и мы понимаем свою значимость. Что касается видов на урожай, вот то, что вы отметили, безусловно, вот те предпосылки, которые есть на сегодняшний день, я могу сказать, что они нас радуют. Ну, прежде всего, наверное, сохранность этого урожая и озимых культур. То есть мы практически не потеряли рапс озимый, это меньше 2% потерь, и других озимых зерновых культур, это также потери меньше 2%. Меньше 2%. Плюс вовремя провели всю технологическую последовательность ярового сева. И, ну, конечно, мы очень надеемся на погодные условия, которые будут благоволить, для того, чтобы мы собрали достойный урожай. Что такое в нашем понимании достойный урожай? Глава государства поставил планку, ниже которой мы не можем опускаться. В прошлом году мы собрали вместе с рапсом и кукурузой 2 700 000 тонн зерна. Значит, вот, соответственно, тот минимум, который мы должны собрать. Но перед собой мы ставим цель, и неоднократно глава государства нам давал это понять, как вот задача такая на перспективу, это выйти на 3 миллиона тонн зерна. И вот к ней мы будем стремиться. И в принципе к этому у нас есть все предпосылки. Алексей Иванович, вы докладывали президенту и о социально-экономическом развитии Минской области. Все-таки вот валовый региональный продукт. Какая здесь динамика, какие отрасли в лидерах, ну и такие критерии, как заработная плата, инвестиции, все-таки тоже очень важны для региона. Да, значит, за 5 месяцев мы можем констатировать хорошую динамику в развитии нашего региона. Валовый региональный продукт составит не менее 100,6%. Драйверами такими роста в экономике у нас служит как раз сельское хозяйство с ростом в 6,9%. Это промышленность с ростом в 1,3%. Причем я бы хотел отметить успешную работу наших валообразующих предприятий. Например, Белджи в этом году добавляет 10% к уровню прошлого года. Да? Белкалий порядка 3%. Только эти предприятия дают нам порядка 20% в промышленности, да, в валовом производстве. Вот. Поэтому я бы также хотел констатировать, что растет грузооборот на 4%, к примеру, розничная торговля на 10%, оптовая торговля на 2%.
нам удалось в этом году снизить свои складские запасы. Уровень складских запасов к среднемесячному объему производства сократился на 3,3%. И у нас положительная динамика на протяжении последних месяцев. Также хотел бы отметить нашу деятельность на внешнем периметре. Значит, экспорт товаров достиг отметки в 3,6 миллиарда долларов США. Это плюс 19% к уровню прошлого года. Экспорт услуг – $1 миллиард долларов США. Это плюс 23% к уровню прошлого года. А всего мы поставляем свою продукцию в 111 стран мира. Да? При этом для нас очень важна тема развития регионов с учетом нашего такого географического положения. И мы считаем, что это один из приоритетов. Мы стараемся привлекать инвестиции, и очень важен был посыл и поручение главы государства по инициативе «Один район, один проект». В прошлом году мы реализовали 32 таких проекта. Причем выполнили, безусловно, поручение главы государства. В каждом районе был реализован проект, а где-то и 2-3. 16 проектов перешли в этот год. А это объем инвестиций еще порядка $1 миллиарда рублей. Плюс появились новые инструменты, региональная инициатива. И мы наполнили уже портфель инвестпроектов в рамках этой инициативы 57 проектами на $2 миллиарда рублей, что позволит нам создать 1700 рабочих мест. Плюс 5 проектов реализуются в наших регионах в рамках технологической самодостаточности. Это еще одно направление. Еще один перечень – это туристический потенциал. Считаю, что Минщина обладает просто колоссальными возможностями. И мы уже сформировали 24 проекта, которые позволят привлечь 200 миллионов инвестиций и еще создать 500 рабочих мест в этой сфере. То есть это своего рода такие точки роста для нас, которые наряду с действующими предприятиями, а в Минской области зарегистрировано 26 тысяч юридических лиц и 33 тысячи индивидуальных предпринимателей. Так вот, все это в совокупности позволяет нам уверенно говорить о развитии центрального региона как на близлежащую, так и долгосрочную перспективу. Алексей Иванович, 25-26 июня состоится очередной форум регионов Беларуси и России. Безусловно, для развития сотрудничества двух государств это очень значимое событие, часть мероприятий из которых пройдет на территории Минщины. Как центральный регион готовится принимать столь масштабное и значимое событие? Глава государства держит тему подготовки к этому значимому мероприятию на личном контроле. Я заверяю, что Минская область к проведению 13-го форума регионов Беларуси и России готова. Мы для себя поставили такую цель в эти дни продемонстрировать уникальные возможности центрального региона. Да, в культуре, в образовании, в здравоохранении, ну, безусловно, в экономике. Экономика – это тема форума регионов, плюс это фундамент вообще выстраивания наших взаимоотношений с Российской Федерацией. Поэтому мы будем задействовать все свои возможности, передовые площадки Смолевического района, Минского района, Борисовского района, Несвежского района, Дзержинского района, города Жодино, для того, чтобы достойно встретить участников и гостей этого важного события. И я уверен, что мы в тесном взаимодействии с Советом Республики, Национального собрания Республики Беларусь, сделаем все необходимое с учетом проведения предыдущих форумов, а мы изучали и этот опыт, плюс постараемся внести какой-то свой национальный колорит, чтобы провести все на достойном уровне. И я уверен, что это будет очередным шагом в развитии как отдельно наших стран, так и союзного государства в целом. Президент Беларуси Александр Лукашенко утром 17 июня после губернатора Минской области заслушал доклад председателя Могилевского областного исполнительного комитета Анатолия Исаченко. Главе государства доложено о динамике в сфере промышленности, ситуации на крупных валообразующих предприятиях. В центре внимания также была тематика регионального развития, показатели работы в сельском хозяйстве, отдельные кадровые вопросы. Президент уделил особое внимание и подробно интересовался перспективами развития
предприятия ОАО «Могилев-Химволокно» и предлагаемыми в этой части проектами. Руководству области совместно с правительством поручено детально проработать данные вопросы. Соответствующая тема будет рассмотрена в ходе ближайшей рабочей поездки главы государства в Могилев. Александр Лукашенко также уделил пристальное внимание текущей обстановке и перспективным вопросам функционирования ОАО «Белшина». Как доложил Анатолий Исаченко, предприятие в целом работает стабильно, но есть определенные проблемы со сбытом. В этом отношении ведется планомерная работа над повышением качества и снижением себестоимости продукции. Председатель облисполкома подробно доложил о состоянии дел в Шкловском районе, как примере и для других районов Беларуси. В районе реализуется проект по восстановлению агросервиса, районной базы по хранению минеральных удобрений. Эти два объекта практически готовы. Предстоящей осенью на базе агросервиса в Шклове планируется провести республиканское совещание с участием президента. Анатолий Исаченко заверил, что Шкловский район имеет все, что необходимо, чтобы стать базовым примером для других регионов. В ходе доклада рассматривалась и ситуация в АПК Могилевской области. Особое внимание уделено ходу заготовки кормов, видам на урожай, работе механизированных отрядов. Президент проинформирован о текущей обстановке в сельском хозяйстве. Заготовка кормов, первый укос трав идет полным ходом, после чего районы области оперативно приступят и ко второму укосу. Отдельная тема – работа механизированных отрядов, созданных по поручению главы государства. Анатолий Исаченко доложил, что такой подход себя неплохо зарекомендовал. В целом по области также ведется работа по восстановлению организаций сельхозхимии, а на их базе создаются отряды по внесению удобрений и средств химзащиты. Эти меры также дают положительный результат. Шла речь и о перспективах Дрибинского района. В ближайшее время президент побудет на месте, рассмотрит предложения и примет решение по вопросу укрупнения района. Анатолий Михайлович, речь шла о развитии Могилевского химволокно, градообразующего предприятия, перспективы развития и сегодняшняя ситуация на предприятии. Да, абсолютно правильно. Много внимания было уделено промышленности. Президент интересовался предприятием таким, как химволокно, развитие его по перспективам. На сегодняшний день на химволокно реализуется проект по перекиси водорода хлората натрия. Это первая стадия или первая ступень развития химволокно. О дальнейшем развитии, если говорить, то нами отработано несколько направлений. Наши предложения направлены правительством. Мы совместно сегодня с правительством отрабатываем их. После полной отработки или полное решение всех вопросов будет доложено главе государства. Но я скажу, что перспектива развития химволокно есть, и она может развиваться, или химволокно может получить развитие в двух направлениях, или может чуть больше. Поэтому пока говорить рано, но еще раз повторяюсь, данные вопросы отрабатываются с правительством и будут доложены главе государства. Анатолий Михайлович, а что касательно Бобруйской Белшины, какова ситуация сейчас и перспективы предприятия, его развития и будущее? На сегодняшний день Белшина работает стабильно. Да, есть просадка по ИФО, но это не говорит о том, что предприятие не работает. Оно работает. Но есть проблемы сбыта. Есть проблемы сбыта, потому что идет большой демпинг по разным направлениям, но он есть. И сегодня для того, чтобы удержаться на рынке, надо увеличивать качество нашей продукции и снижать себестоимость. Но мы несколько находимся под санкционным давлением. И ряд сырья, который поступает, или сырье, которое поступает к нам, оно уже идет через третьи страны и, конечно, увеличивает себестоимость продукции. Поэтому сегодня идет работа очень кропотливая в этом направлении. Мы вычленяем отдельные элементы производства, смотрим, насколько они затратные, и ищем варианты для их замещения. Но я думаю, что проведя такую плотную работу, мы все равно останемся на рынке и будем там работать. Вариантов других нет, и их не будет. Поэтому, понимаете, с одной стороны, этот сложный промежуток времени, но он дает возможность нам развиваться. Начинает работать конструкторская мысль, начинают работать химики, начинают работать по-другому люди, технологи, которые находятся. То есть они включают мозги для того, чтобы неким образом удешевить процесс производства наших шин. И это дает толчок. И я вижу, что все равно идет позитив, идет
Да, но не так, как хочется быстро, но результат будет. Потому что, ну, мы же понимаем, что все равно пока это давление санкционное сохранится, но оно не критично. Не критично. Все равно результат будет. Самое главное, что мы понимаем, что делать, и знаем, куда двигаться. Анатолий Михайлович, Шкловский район задает тренды и является ярким примером развития инвестиционных проектов. Как у нас обстоят дела с триптихом наших важных строек – комбикормовым заводом, молокозаводом и сельхозтехникой? И соответствующее поручение главы государства, чтобы сделать Шкловский район наряду с Аршанским базовыми по развитию. На примере Шкловского района мы реализуем проект по созданию сельхозтехники. Даже не столько реализуем, сколько, наверное, восстанавливаем ту сельхозтехнику, которая была ранее. И плюс не только это предприятие, но и районную базу хранения минеральных удобрений. Эти два объекта сегодня практически готовы, и мы их будем вот, при посещении главы государства показывать, рассказывать и не только об этих объектах или районе, а о дальнейшем развитии данных направлений. Сегодня в Могилевской области 8 баз хранения минеральных удобрений, и у нас планы или задача восстановить все их, для того, чтобы можно было хранить удобрения в том виде, в котором они есть, или качественно, и без каких-то иных потерь. Я так мягко говорю о том, что на сегодняшний день есть, к сожалению, где необходимо улучшить качество хранения. Удобрения стоят дорого, и они востребованы. Поэтому программа разработана, и мы по ней работаем. То, что касается сельхозтехники, еще раз повторюсь, это то предприятие, которое необходимо для каждого региона. И вот на примере Шкловского района мы покажем работу и подходы. Кроме того, на сегодняшний день Шкловский район, он в своих границах имеет все, что необходимо для того, чтобы стать базовым примером и развиваться. Я что имею в виду? Опять же повторяюсь, есть сельхозтехника, есть сельхозхимия, есть льнозавод, есть ПМК, есть дорожные организации. То есть все необходимо. Молокозавод, комбикормовый завод. То есть создана вся инфраструктура и материальная база для дальнейшего развития этого региона. Я думаю, вот такие районы должны быть все. Он должен быть самодостаточен, у него должно быть все. Но вот в данном направлении было поручение, и мы его отработали и будем как бы докладывать главе государства. Еще одна важная тема – это сельское хозяйство. Как развивается эта отрасль в Могилевской области? Мы знаем, что сейчас кормозаготовка и мехотряды помогают нашим аграриям. Еще одна важная тема – это работа сельхозхимии. То, что касается текущей ситуации по сельскохозяйственным работам, также глава государства на это обратил особое внимание. Было доложено, что на сегодняшний день косовица идет полным ходом, практически 78% мы убрали. Травы неплохие, мы уже сегодня заготовили где-то 50% к заданию по сенажу. Я думаю, в течение недели косовица, первый укос закончится, и буквально мы сразу приступаем ко второму укосу. Дожди одновременно немножко, конечно, сдерживают темпы, мешают, но в то же время они помогают. Неплохой урожай трав. Наша задача сегодня все убрать, собрать и заготовить качественные корма. Мы на это особо обращаем внимание. Особая тема это работа наших механизированных отрядов, которые созданы, опять же, по поручению главы государства. У нас на кормозаготовке их работает 15. Это полностью укомплектованные отряды, где есть кормоуборочные комбайны, есть косилки, есть отвозка, трамбовка. И они, конечно, выполняют свою роль. И неплохо. Где-то примерно 15-20% от всего объема заготавливаемых кормов – это работа наших мехотрядов. Но здесь же второй вопрос. Следом идет уборка зерновых. И сегодня наша задача, чтобы наряду с уборкой зерновых у нас продолжалась уборка и трав. Еще раз повторяюсь, травы очень неплохие, поэтому есть возможность неплохо заготовить корма. И вот опять же отряды эти нам помогут. Плюс, конечно, будут созданы межхозяйственные отряды,
И мы продолжим, как и в прошлом году, так и в этом году продолжим заготовку кормов. Что касается, вы задали по химиям, опять же возвращаясь, мы не только будем восстанавливать наши сельхозхимии или производить ремонты, но мы и создаем под каждой такой базой свои небольшие отряды по внесению удобрений и средств химзащиты. И мы уже начали эту работу, приобрели соответствующую технику, и она опять же показывает свой положительный результат. Потому что хозяйствам где-то надо помогать в часы пик. Сегодня неплохие идут зерновые культуры, яровые, озимые. Но сегодня надо работать с химией, с подкормками. И опять же такие звенья укрупненные, они помогают более эффективно, быстро проводить данную работу. Вот это наша стратегия, наше направление и то, что поручал глава государства. В центре внимания по-прежнему остается Дрибинский район. Как обстоят дела там и каковы перспективы этого района? Дрибинский район, да, опять же, соответствующее поручение главы государства об укрупнении данного района мы отработали. Эту тему внесли свои предложения об укрупнении. Я только могу сказать, что на сегодняшний день по тем предложениям Дрибинский район станет чуть выше среднестатистического района нашей Могилевской области. Предложения есть, президент рассмотрит их и будет еще раз доложено отдельно при посещении Шкловского района или в ином формате, как будет принято решение. И тогда уже окончательно будет поставлена точка о наших подходах или о наших предложениях по укрупнению Дрибинского района. На самом деле вопрос, он такой объемный, требует пристального внимания, поэтому президент всегда очень тщательно и трепетно относится к таким вопросам. Это и земли, это и люди, это и материальная база, и самое главное, чтобы это был результат. Поэтому предложения есть, они рассматриваются, есть поручения и с другим структурам, но потом будет принято решение. В свое время была проведена масштабная проверка вооруженных сил. В первом приближении итоги мы рассмотрели. Я считаю, откровенно, ничего не скрывая. По моим данным, само обсуждение итоги в армии восприняты очень положительно. Люди на это в военных погонах отреагировали положительно. Но было при рассмотрении указано на ряд факторов и аспектов, которые в армии вы должны были обсудить и доложить с целью корректировки плана строительства и развития вооруженных сил до 30-го года. Так? Так точно, товарищ президент. Так. Во-вторых, я не единожды предупреждал, вы это знаете, лучше даже определенным направлением, чем я. Война сегодня не просто где-то далеко, а у нас, я говорю, за забором, а иногда и ближе. Чужие войны бывают, но не настолько, как сегодня. А тем более, если это война у наших границ. Свидетельством тому являются разного рода провокации, и не провокации, а прямые нарушения и договоренностей, и поведения у войне отдельных государств, такие, к примеру, как нанесение удара по общежитию в Старобельске, гибель людей, и также детей даже гибель. Также удар беспилотника по нашему автобусу в Брянской области 1,5 суток тому назад. Мы, как люди военные, должны понимать все аспекты,
Мы не торопимся делать какие-то выводы, но мы четко констатируем факт, что это беспилотник украинского происхождения. Это украинский беспилотник, и, как украинцы говорят, вы знаете, они нам дали ответ на наши претензии. Многие покупают эти беспилотники, то есть это не мы, это кто-то купил, а может быть какая-то провокация, вплоть до того, что это чуть ли не россияне нанесли подобный удар. Но некоторые вещи уже сегодня известны. Они говорят, что в это время не наносились удары по Брянской области, но тот же водитель автобуса говорит, что он лично, ну, наверное, как и другие следствия покажет, видел не один дрон, а несколько, которые, как он говорит, жужжали и летали над автобусом. Один из этих дронов, слава богу, не мощный дрон, ударил в автобус, в результате погиб человек и пострадали наши дети. То есть конспирологических версий тут предостаточно. Кому надо, тот отреагировал со своими замечаниями. Журналисты свои проводят расследования в ближайшее время. Надо взять на контроль, Александр Георгиевич, этот вопрос и доложите потом, что на самом деле там произошло. Есть. Если нас кто-то провоцирует и пытается, как некоторые говорят, тянуть в войну, ну, думаю, что это плохо обойдется тем, кто это пытается сделать. Мы ведем себя спокойно. Кому-то не нравится, что Беларусь спокойное государство, поэтому вот это все происходит. Поэтому мы слышим заявления, оправдания, версии разные, но нам надо истина. И мы ждем этой истины или ответа реального, справедливого, честного ответа от украинских государственных служащих и военных, и людей. Мы все равно установим эту правду. Это не будет большой проблемой. Но при этом я хочу обратить внимание на сам факт. Родители, они это не отрицают, которые организовали эту поездку не то на отдых, не то на то, чтобы тренировать людей, играть в футбол в Геленджике или где там. Геленджик. Слушайте, а у нас что, не хватает земли для того, чтобы в футбол играть? У нас полей не хватает для того, чтобы по-человечески нормально и детям, и взрослым командам заниматься футболом? Хватает. Поэтому не хочу тут никого осуждать, но попросить наших людей, и особенно родителей, когда мы имеем дело с детьми, надо посидеть дома это время. Надо заниматься футболом и другими мероприятиями здесь. Здесь более комфортно в тихой, спокойной стране. И надо запретить всякие поездки без государственного на то надзора и разрешения. Родители решили, частные компании обратились. Не хочу тут и осуждать эту частную компанию. Они работали законно, индивидуальные предприниматели или кто. Сняли, заплатили автобус, поехали. А сейчас некоторые претензии предъявляют. Не надо нам предъявлять претензии. Надо взрослым людям, нам и прежде всего родителям, аккуратнее к этому относиться. А данный случай должен быть расследован. Вместе с россиянами они готовы нам помогать. Лечить людей своих и детей мы должны сами. У нас есть для этого все. Спасибо России, что она предложила нам эту помощь. Ну, мы можем сами это сделать. Я вчера на это министру указал. Все потерпевшие, пострадавшие перевезены в Гомель. Они, кто в Гомель, кто кого-то в Минск направим. Мы их должны прилечить. Дети должны однозначно быть спасены, даже тяжело больные. Ну, а остальных по домам отправить, пусть занимаются спортом здесь, если спортом. Но, скорее всего, кому-то хотелось еще и отдохнуть. Дело же не в том, чтобы там мяч погонять в Геленджике. Кому-то хотелось отдохнуть. Поэтому это еще один факт, что бандитизма, и это даже не террористический акт, это открытый фашизм, когда бьют по детям, вокруг нас хватает. Южная граница 1500 километров, вы это знаете, наши военные там стоят,
пылает как никогда. Вот ответ некоторым военным. Надо нам защищать южную границу усиленным режимом или не надо? Вот этот ответ. Надо. Мы люди военные, нас народ кормит за свой счет для того, чтобы мы могли этот же народ защитить. Мы определили подходы по повышению боеготовности войск и укреплению обороноспособности государства, как вот мне докладывает государственный секретарь. И уже принят ряд шагов по реализации. Сегодня эти подходы мы рассмотрим и, если надо, скорректируем нашу программу, наш план строительства. Но повышение эффективности противовоздушной обороны без всяких там заморочек, противодействие беспилотным летательным аппаратам, подготовка офицеров – это одни из основных направлений. Главное – это офицер. Не надо самим себя обманывать. Никогда мы не подготовим обычного рядового человека за 1,5-2 года как офицера. Но если офицер будет подготовлен и с мозгами в голове, то он быстро за собой поведет военнослужащих и укажет и научит их, как действовать и в каком направлении действовать. Поэтому офицеры – вопрос номер один. И, наверное, немало мы сделали для офицеров. Ну, немало сделали. И ты мне постоянно приходишь, говоришь о том, что надо тыловые вопросы эти решить, квартиры там и так далее. Я понимаю, что это надо. Но офицер должен понимать, что все мы служим не только для того, чтобы была кухня. Мы выбрали себе такую профессию, Родину защищать. И в разных условиях это будем делать. Но когда мы, небогатая страна, откровенно говоря, начинаем отрывать порой последнее, забирать у народа ради вооруженных сил, особенно сейчас, офицеры должны на это отвечать своим ратным трудом. Другого не дано. Поэтому офицер – это объект номер один. Готовить надо по-настоящему, а если кто-то не хочет это делать, значит, нам с ним не по пути. Потому что мы понимаем, не дай Бог будет развязана горячая война, ну, мы будем просто похожи на смертников. Мы просто будем смертниками. Ну, слушайте, мы же это видели в конфликте России и Украины. Поэтому отсюда мои жесткие требования. Но в каком плане вы сориентировались по корректировке плана строительства вооруженных сил до 30-го года и прочее, мы сегодня и собрались для того, чтобы рассмотреть. Поэтому давайте без этих подвигов, мы уже подвиги эти видели военных и обсуждали на совещании конкретно, как вы там обсудили это все, к чему пришли, что будем делать дальше. Мы не можем ошибаться, у нас нет лишних денег. Мы не можем перевести все вооруженные силы на беспилотники, и это не нужно делать в наших условиях. Но это мое мнение, может, вы там посовещались и решили, что надо делать, как это весь мир с ума сегодня сходит, беспилотники. Это опасная вещь. Надо учиться бороться с этими беспилотниками. Надо иметь сильное оружие против этих беспилотников, начиная от обычного стрелкового до средств радиоэлектронной борьбы. Это наша тема. Мы умеем это делать, делали в советские времена кое-что, делаем и сейчас. Но где-то надо нашему ВПК пошевелиться. В прошлом году план строительства и развития вооруженных сил на 26 до 30 года был утвержден президентом, но мы сегодня отчетливо понимаем, что план он не может быть статичен или такой константой. Это документ, так скажем, среднесрочной планирования на среднесрочную перспективу. А учитывая, как стремительно сегодня развивается теория и практика применения войск, как изменяются формы и способы ведения вооруженной борьбы, мы просто вынуждены постоянно обращать внимание к этому плану и смотреть, правильно ли мы движемся вперед. Тем более и анализируя происходящие конфликты, в том числе делая выводы после проверок по плану нашего президента, и которые мы сами проводим, ведь они проводятся, эти проверки и анализ, для того, чтобы понимать, делать выводы, правильно ли мы все делаем.
и, естественно, стремиться и к улучшению всех тех, прежде всего, проблемных вопросов, которые выявляются. Это была основная задача сегодняшнего дня доклада главе государства. Какие комплексы мероприятий необходимо уточнить на среднесрочное планирование в наш план подготовки. Набирается в процессе вот таких мероприятий определенного промежутка времени и уже потом формулируется в один компактный доклад главе государства и выносится на обсуждение и утверждение. Ну, как вы заметили, невзирая на компактность доклада главы государства, да, по всем мероприятиям, президент досконально вникает в каждую мелочь и в каждую предлагаемую нами изменения и перспективы дальнейшего развития вооруженных сил. Сегодня мы коснулись и появления у нас новых родов войск в вооруженных силах. Мы очень досконально коснулись системы подготовки войск, системы подготовки офицерского состава на всех существующих 3 уровнях нашей подготовки. Конечно же, сегодня коснулись изменений в рамках защиты от беспилотных летательных аппаратов, прежде всего самолетного типа, как мы будем бороться, какую мы систему противовоздушной обороны видим и будем создавать на будущее, опять-таки с оглядкой на происходящее. Мы коснулись системы размещения войск и наших подразделений, как они будут, где они будут располагаться, опять-таки анализируя те вызовы и угрозы, которые возникают, исходя опять-таки из звучащей агрессивной риторики со стороны, ну, скажем так, наших соседей. Вот такие, так скажем, основные блоки, по которым сегодня подлежали обсуждению главы государства. Глава государства в целом поддержал. Сейчас весь доклад будет окончательно сформулирован, уже превратится в документ для выполнения тех предложений, которые были сегодня доложены нашему президенту. Добрый день, уважаемый Александр Григорьевич. Мы рады приветствовать вас на нашей гостеприимной Узденской земле. И в знак нашей признательности примите эти цветы. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Здравствуйте. Доброе утро. Ну и что ты хочешь сказать про это фермерское хозяйство? Хороший хозяин, хорошее хозяйство, популяризировать надо. И надо делать так, как делает он во всей стране. Что делать? Соблюдать технологию. Она у нас разработана. Есть методическая рекомендация Национальной академии наук. Он строго их соблюдает. В части выращивания поголовья, от телочки до нетеля, а затем коровы. Установленные сроки. Правильно организует кормление абсолютно. Первым классом заготавливает именно корма. Ну и, соответственно, уход, ветеринарное сопровождение. Это все дает ему сохранить от 4 до 5 лактаций, когда по стране. Ты ничего нового пока не сказал. А тут нового ничего нет, надо просто Как соблюдать нового? это. Мне говорят, что это перспектива вообще сельского хозяйства в стране. Именно. Так что ж тут перспективного в этом хозяйстве? Я ж приехал не потому, чтобы, как Александр Николаевич говорит, посмотреть, как скот кормят. Я хорошо знаю и знаю, как надо кормить скот. Но в чем изюминка этого хозяйства? У тебя 900 гектаров земли, да? Пока 824, но уже в этом году будет 1000 гектар. Уже нам передали еще дополнительно. То есть ты нуждаешься в увеличении земельных угодий? В будущем, да. Пока нет, пока достаточно. У нас на сегодняшний день 101 голова на 100 гектар, потому что количество земли менялось. И коровы увеличиваются каждый день. Так в чем счастье фермерского хозяйства? Я правильно называю фермерское? Нет, ну мы не совсем фермерское. Похоже на фермерское, но не совсем фермерское. Мы просто взяли 2 старые фермы и попробовали из них сделать нормальный... То есть вы часть колхоза забрали? Не часть, ну, третью, даже не третью. Ну, мы взяли 600, сначала взяли 617 гектар часть и 2 фермы. Какого-то хозяйства, да? Да, бывшая экспериментальная база Суворова здесь была. Оно теперь объединено с Котовского. И вот на эти 600 гектарах мы начали развиваться, и у нас такая лозунг, или как, от
агробизнес такого типа, где корова сама себе инвестор. Мы зарабатываем деньги сами, вкладываем и за счет этого растем. Я 50 стран посетил, изучал, стажировки проходил. И вот все, что лучше, пытался сюда принести. И мне было интересно, как можно за счет именно заработать на молоке, на племенных животных, построить новый комплекс. Вот. Значит, твой бизнес основан на продаже молока и племенного скота? 95% это молоко племенных животных мы продаем мизер пока, потому что наращиваем поголовье. Но когда выйдем на проектную мощность 3500 голов крупного рогатого скота, 1500 коров, будем 200-300 нетерей в год продавать. Когда ты планируешь выйти на это? Через 2,5 года. К концу 28 года, я думаю, что мы уже... Сколько у тебя будет ресурсов земельных? Где-то приблизительно 1500 гектар. 1500. Да, это будет... И 100 с лишним голов на 100 гектар. На 100. 250 приблизительно крупного рогатого скота на 100 гектар. Значит, плем скот, молоко, да. 12-13 тысяч. Да, мы уже доим 12, в этом году будет 13 тысяч. И 55 тонн молока в день хотели бы продавать, под 60 тонн. И это достижимо, уже это мы чувствуем, нащупали эти все. Но ты мне пишешь, что это будущее, это перспектива развития Беларуси и так далее. Но я и хотел посмотреть эту перспективу. Но в чем же изюминка, в чем? То, что мы плохо разводим скот, это факт. Ну, где-то хуже, где-то лучше. Это факт. Надо лучше, но это я знаю. Фундаментальные вещи, они для всех общие. Кормить, выращивать корма, это все... А изюминка уже в тонкостях. У нас очень много здесь тонких таких вещей, технологических процессов. Например, мы используем сперму только для того, чтобы получать больше телочек. У нас 90% рождается телочек. Это очень сильный экономический рычаг. Он финансово очень серьезно нас поддерживает. У нас рост поголовья сейчас идет очень интенсивно, мы не успеваем строить. Вот. Есть другие, чисто тонкие по воспроизводству, потому что воспроизводство в целом у нас в стране не на очень высоком уровне, надо быть объективным. 70 телят на 100 коров, этот показатель не для Белоруссии. Он очень сложно решаемый, потому что люди пытаются решать. Вот здесь мы учим, у нас есть центр, и мы работаем с университетом, агротехническим университетом, их филиал здесь, у нас постоянно люди бывают, облсполком просит обучение проводить, мы проводим здесь. Вот это очень важно, потому что вот эти тонкие вещи, их надо на уровне. Какие тонкие? Вот, например, я вот сказал одну вещь, допустим, по кормлению. Мы взяли такой рацион, который, может быть, не все возьмут. В рационе компоненты все белорусского производства. От шротов мы не используем соевый шрот. Мы исключили, но мы не рекомендуем всем, мы исключили зерновые использовать в рационе. И за счет питательности основного рациона, за счет грубых кормов. Если вот это вот все тонкости, они обеспечивают 38 литров мы доим, это не так просто, но это реально. И это возможно масштабировать, и многие хозяйства имеют такой результат. Я не хочу сказать, что мы единственные такие. Вот. И в воспроизводстве особенно у нас очень много таких вещей. Мы корову контролируем 365 дней в году. Каждую корову, не просто корову, в целом каждый день есть у нас 6 программ работает на это. И эти программы, и это вот все очень важно, чтобы исполнялось еще. Абсолютно верно. Дисциплина технологическая – это фундамент. Мы не должны об этом говорить. Это должно быть везде. А вот уже тонкие вещи, они дают очень большую экономическую выгоду. Мы получаем очень высокую рентабельность молока. Мы получаем очень высокого качества молоко. У тебя все такие коровы, или же это ты просто лучших отобрал? Вот сюда выгнали? Да. А это по лактации, по отелу. Они не лучшие. Это коровы, которые 2, 3, 4 месяца после отела. Нельзя любую взять и выгнать. Они же стельные, там есть. Не выбирали специально. Здесь есть корова, которая утром дала 38 литров молока за раз. Это она за сутки, за 2 доения дает 76 литров. Но основная порода, мировая, это галштино-фризская порода. И в Беларуси уже начинает... ты не выпасаешь, ты кормишь на месте. Нет. Это мы выгул делаем не только для того, чтобы показать, когда приезжают семинары у нас проводим. Мы очень много делегаций бывает всяких. И на той ферме у нас такой есть специальный выгул. Так ты говоришь, что эмбрионы это так себе у него.
Мне Крутой доложил, что живет он в основном за счет продажи эмбрионов, а после твоей проверки я прочитал, что ничего подобного. Эмбрионов много не должно быть. Их получаем для того, чтобы получить бычка. Так Мы он же, этого видишь, бычка... живет за счет плем скота и молока, а ты говоришь эмбрионы. Это будущее, товарищ. Да, это будущее. Там мы будем... То, чем он занимается, Но важно можно тиражировать на остальных. Важно получить очень ценного бычка методом трансплантации эмбрионов и его передать на государственные племенные предприятия, куда мы их продаем. И там они получают сперму, и эта сперма Бычков идет... произвести. Да, это важнее. Эмбрион. Да, в мире все быки, которые используются в мире для искусственного семенения, 99,9% получены методом трансплантации. Трансплантация не может иметь очень широкие масштабы и не должна, потому что это дорогое дело. Надо получать эксклюзивных животных, высокоценных животных. А бык уже производит и 100 тысяч доз. Он может в год дать потомство 50 тысяч, лучшие быки, не все. Ты пока этим не живешь, я не говорю про Юрия Николаевича, хоть он зоотехник. Не, мы знакомы, я здесь бывал не один раз. Это мы понятно, что сотрудничаем. вы знакомы, еще. Мы начинаем сейчас сотрудничать и совместно утвердили программу разведения отечественного скота. Вот. Ну, а вот ты, как губернатор вчерашний, когда ты мне говорил, что вчерашних не бывает, ты в чем видишь вот какую-то изюминку, будущее для сельского хозяйства? Ну, здесь мы сейчас изучаем рационы всех, как бы, Короче, будущего ты пока не видишь. Вижу. Это создание племенного ядра и поэтапное, как бы, распространение наиболее продуктивного поголовья по всей стране. Но для этого должна быть хорошая генетика, для того, чтобы мы определяли маркеры высокой продуктивности и маркеры раннего выбытия. И вот это второе, как бы, должна элиминироваться из стада. Юрий Николаевич, а вы как думаете? Александр Ядра племенного у тебя нет. У нас ядро есть, создано. У нас 54 племенных сельхозпредприятия, с которыми мы работаем. В том числе вот Белинтерген, Иван Степанович, он тоже входит в этот список. Что они тебе дают? Значит, мы берем от самых высокопродуктивных коров, значит, получаем бычка, да, и, соответственно, поставляем его на Элевер для того, чтобы То есть они, оценить его. Эти хозяйства и 54 это бычки, Да. племенные бычки. Да, то есть мы от коров берем от самых выдающихся коров, высокопродуктивных, не только по продуктивности, и по другим качествам. Это Я буду самое докладывать. главное. Да. Ну, бычки. Бычка берем, да, берем бычка, оцениваем его по геномной оценке. Кстати, эта оценка у нас только в Республике Беларусь на всем постсоветском пространстве. Вот мы ее буквально недавно внедрили в работу. Да, мы уже, если раньше мы бычка оценивали 5 лет, то есть нам надо было 5 лет, то сейчас мы его оцениваем при рождении. Вот он родился, у нас есть молекулярные лаборатории, которые позволяют это делать, значит, и мы уже знаем, какую продуктивность дочери этого бычка в перспективе дадут. То есть сколько будет молока, прирост, сколько будет прирост по жиру, по белку. То есть у нас это вот ядро, оно создано. Сейчас мы вот еще смотрим те предприятия, сельхозпредприятия, которые стремятся к высокому удою. У нас 74 хозяйства, которые надоили уже свыше 10 тысяч на корову за прошлый год. Мы их подтягиваем в это племенное ядро. То есть мы из вот этот круг делаем больше племенных хозяйств. Тем самым у нас будет больше вариантов таких, из которых мы будем отбирать самых высокоценных быков. Ну так в чем же будущее Добрый сельского день. хозяйства? Александр Ильич, уважаемый, чтобы серьезно шагнуть вперед, две составляющих, например, по вопросу увеличения производства молока. Тут мелочей нет никаких, и содержание, и обслуживание, и так далее, и так далее. Ну, это это все нам не всё мелочи. понятно. Да. Добавляют корма и добавляет генетика. С кормами, ну, кое-как разобрались. Кормовые рационы, знаем структуру кормовых рационов и так далее, балансируем на уровне микродобавок, премикса, и аминокислот и так далее. Это мы научились делать. А вот генетика, вот над этим вопросом надо, с этого момента надо очень И что у серьезно него работать. с генетикой? Это одно из передовейших хозяйств, которое в этом направлении делает очень многое. И поэтому и такие результаты производственные хорошие, как с точки зрения объемных производственных Многое результатов, это что? так и качественных. Если генетику брать. Выводится новая порода.
красная джерсейская порода, которая совсем с другими качественными показателями молока. Здесь на основании, на базе белорусских пород через осеменение за 20 лет вывели фактически новую, чистопородную. Отцов наших коров мы по всему миру выбирали, мы ездим, выбираем по генетическим данным, исследования делаем особенные. У нас есть правила Беларуси для завоза, мы их выдерживаем. И эти коровы получены от очень выдающихся быков. Важно от них теперь получать здесь наших местных быков и их распространять. То, что мы делаем, очень важная эта задача. Он сейчас биоматериал покупает по всему миру или от своих быков берет? В том числе и от своих. Пока берем больше лучшие мировые генофонды. И это правильно. Мы должны прилитие делать свежей крови в страну. Это правильно, но основа должна быть белорусская, так понимаю? А она есть. Мы завозим только 2%, может быть 1 даже процент семени за предел. Это мизерное количество. Масштаба больших это не имеет. В основном вся страна работает на белорусском генетическом материале. В общем, как я задавал вопрос, никакой тут исключительной изюминки я не вижу, хотя я на это надеялся и думал, что вот мы чего-то тут новое возьмем. Просто порядок навел и работает на этом клочке земли. Минсельхозпрод осуществляет государственное регулирование в племенном деле. Структура состоит из Белплемживобъединения. Это республиканское предприятие, в состав которого входит 6 областных племпредприятий, на которых у нас стоят быки, уже после Эливера, который находится в Орше. Реализуем я давал поручение создать в каждой области вот это селекционно-генетические центры. У нас где-то было одно предприятие такое, я на него ездил, наверное. Несвеж, да? И вот тогда принято было решение. Это нам надо, не надо, может нам не надо в каждой области это? По крайней мере, мы видим, что в перспективе, возможно, нам 6 и не надо будет. Возможно. Но пока мы, как говорится, не стремимся делать такие серьезные выводы. Мы работаем 6. Но больше нам точно не надо. Что хотелось бы сказать, при вашей поддержке мы за счет собственных средств хотим в этом году, во втором полугодии, создать лабораторию по получению сексированного семени. Эта лаборатория, если мы, допустим, определили, что нам надо 90% телочек иметь, мы можем получить телочек. Если бычков, то мы можем получить бычков. Хотим 150 тысяч доз получать в год, и нам этого будет достаточно для страны, и еще продавать будем на экспорт. Поэтому такую лабораторию мы хотим создать на базе Белплема. И в соответствии с вашим поручением хотел бы доложить в 2 словах по мясному скотоводству. Это тоже, как говорится, нам это интересно или это нам не надо, мясную порода коров мясных? В приоритет ее ставить не стоит, видимо. Мы не ставим, вообще, но в принципе, исходя из того, что мы имеем. Это направление должно оставаться, оно должно быть. Продовольственная безопасность. Мы поэтому и держимся в стране за эти колхозы, совхозы, прямо говоря, для того, чтобы людей накормить всячески. У нас северная страна с рискованным земледелием, но тем не менее мы на вершине сельскохозяйственного производства, потому что этот процесс контролируем. Мы не отдаем его даже фермерам на откуп. Да, фермеры пусть появляются, но как-то я наблюдаю и сторонник этого. Когда-то мы создавали, близко уже к этим фермерам подошли и заметили, что не так просто, где этих фермеров найти. Видим, хорошо работает, хорошо. Получай земли, где-то тебе прирежем кусочек. Культура земледелия очень высокая, я посмотрел сверху, все это видно. Будем потихоньку, но я говорю, одни появляются, другие уходят, и если бы мы бросились на это фермерство, ты бы взяла там пару колхозов, он бы еще 1,5, а остальное. Это же деревня. 2% малой продукции производства. Мне кажется, последний год есть что прирост. Такое 2%? Поэтому надо аккуратно это делать. И видеть вот таких фермеров, которые что-то уже показали.
Мы бы хотели обсудить вот эту тему, что комплексы должны все-таки быть большие, технологичные, потому что людей не хватает. Я выдерживаю такую позицию, не знаю, вы согласитесь или нет, комплекс должен быть минимум 2000 коров. Может быть, я это слышу, но... не препятствую, это я не специалист большой в этом деле, но я не сторонник вообще большого чего-то. А 2000 объединение хозяйств, разъединение, вот такие фермы, я сторонник этого. Люди у нас такие, они хотят тебя видеть, вот ты приехал, поговорил с ним и прочее. Психология тоже важна для производства. Контакты с людьми должны быть, с людьми надо все время общаться. Совершенно они расслабляются, когда редко видят начальника. Надо заплатить да. и с чем-то туда приехать начальнику чуть ли не каждый день. Ну так было, я не уверен. Да, так и должно быть. Социальный пакет может и не должно, но пока деревня наша такая. Да. А мы же хотим и сегодня получать результат. Поэтому я не сторонник крупного. Это мое личное. Я не навязываю его. Во-вторых, огромные комплексы – это большие отходы от животных. Да. И я же вижу, как у нас тот же Александрийский. Весной прилетаешь, и там в озеро, то в речку течет эта жижа. Я не сторонник крупного. Ну, говорят, что экономически это и прочее. Ну, может, она как великий экономист за это, но я как такой земной приземленный экономист считаю, что экономика экономикой, но важны и люди, и условия, и прочее. Жить же здесь надо. Ну да, согласен. Но понимаю, что можем отстать. Это ты хочешь показать нам, как вчера хвастался губернатор, профилакторий свой? Да, это профилакторий. Это телятник, да? Да, телятник. С первого дня жизни они здесь 22 месяца находятся, и дальше двигается другой телятник. Этот телятник тентовое здание, открытые, видите, стороны. Здесь мы еще достраиваем, шторы будут. Условия здесь, на мой взгляд, просто очень хорошие. Но они сюда поступают, это старое помещение, которое мы купили, но мы его тоже не разрушили, сохранили, там сделали родильное отделение, потому что оно более теплое и так далее. Оттуда сюда? Да, там родились, и тут, там есть дверь, он переходит. Теленок, родившись, корову не сосет ни грамма, Нет, вот сразу. в течение часа мы забираем. А у тебя, вот они родились, они в одной линии или в разных? Здесь специалисты регулируют это самое, пустозание. Вот, например, сделали дезинфекцию, оно должно немножко отдохнуть, потом сюда поставят новорожденных. Мы пройдем по всем помещениям, мимо так, по всему телятнику пройдем опять же. Это у нас старое помещение, которое я вам сказал, мы его сохранили, которое первое куплено. Его подремонтировали немножко, и там у нас стоит... Ну, растел, правильно, оно должно быть теплым. И 3 недели до растела коровы сюда приходят, в том числе 5 дней после растела тоже стоят здесь. То есть сухостой здесь до растела? Да. Александр Григорьевич, вот это помещение у нас тентовое здание, которое имеет свои плюсы и свои минусы, как любое здание. Я их люблю, мне нравятся они, потому что очень легко строится, очень дешево, скажу, потому что одно скотоместо... А недостаток в чем? Допустим, температура зимой, да? Для коров это небольшая проблема, для нас, людей, проблема. Навоз немножко может быть замерзнуть. И здесь есть конек, немножко тогда попадает снег, если метель. Но это 2-3 случая за зиму. То есть это небольшая проблема? Минус небольшой. Только с погодными условиями связано? Да. Можем пройти немножко дальше. Если дожди, потом мороз, иногда тент выходит из строя. Но здесь тент имеет 25-30 градусов в обязательном порядке, чтобы не было задержания снега сверху и противоветровая нагрузка. Сколько этому зданию уже? Вот эта половина, мы сейчас ее удлиняем, эта половина 2 года уже работает, 2 года содержит. Ну, а прошлая зима не было проблем? Вообще никаких. У нас даже там телятники было минус 37 на улице. Но я ваше внимание хочу обратить, как они лежат. Это не хуже, чем те, которые на глубокой подстилке.
Вот. Мы в том числе, сейчас вернемся обратно. Это не изюминка и не новость. Вот так, как они лежат, мы уже видели и лучшее содержание. Это проблем нет. Это хорошее содержание скота. Да. В будущем мы будем навоз сушить и подстилать навоз этим сухим навозом. И это будет такой замкнутый цикл. Ну, если это по затратам нормально, это нормально. хорошо. Это нормально. хорошо. Я знаю эту технологию. Вот. Ну вот этот телятник, 100 профилакторий, они переходят в это помещение и вот так двигаются по возрастам. Сюда, здесь уже они покрупнее. Ну, понятно, эта система понятна. Да. Тут Тоже ничего нового нет, порядок и хороший скот. У нас телочки достигают возраста осеменения уже 12-13 месяцев. Мы их оплодотворяем с таким условием, что в 24 месяца она расстелилась. Это вот с точки зрения технологий. А ты по весу смотришь или по... Мы по весу смотрим и возраст обращаем внимание тоже. Они иногда вес набирают раньше, чем возраст, тогда немножко... Ну, в каком весе ты? 380 килограмм и выше. 15 месяцев. Да. Красивый. 14-15. Красивый скот. Мы распространяем этот свой опыт, потому что здесь очень много интересных тонкостей, которые надо. И очень много людей интересуется. Приезжает, мы показываем, обучаем. У нас там есть класс специальный для... Иди сюда, малышка. Давайте сюда. Малыш. Вот здесь сертификат, это наша селекционер. Да, мы подготовили вам фотографию, ее имя. Ее ж Муся. А, да, Муся. Муся. И здесь родословная ее есть, она давала... Спасибо. И еще и так, это ее же портрет. Но ты имею в виду, случат ты ее будешь, сколько она будет жить, потому что я ж не знаю, как... Эта порода происходит с острова Джерси, а Джерси это находится между Британией и... чувствует, между что хороший человек. Видишь, сразу. Косинцу не пошла. Чувствует, что хороший человек. Идет. Ну, спасибо. Вам большое спасибо. Очень важно, чтобы Алексей Иванович, ну, хотя бы вот это масштабировал один в один на Минскую область. Ну, мы постоянно взаимодействуем. Ну, это взаимодействие, но вот это надо масштабировать. Да. И считай деньги. Вот у него эти покосившиеся избушки деревянные стоят. Ну и нормально. Скотина там себя лучше чувствует, чем в этих дворцах.